Владимир Степанов. Приходят к дедушке друзья. Приходят к дедушке друзья, приходит День Победы. Люблю подолгу слушать я их песни и беседы. Я не прошу их повторять рассказов сокровенных, ведь повторять опять терять товарищей военных, которых ищут до сих пор награды боевые. Один сержант, другой майор, а больше рядовые. Я знаю, трудно каждый год рассказывать сначала о том, как армия вперед с надеждой шагала, о том, какая там пальба, как сердце метят пули. Судьба, вздохнут они, судьба. А помнишь, как в июле? Я молча рядышком сижу, но кажется порою, что это я в прицел гляжу, что я готовлюсь к бою, что те, кто письма пишут мне, уже не ждут ответа, что даже лето на войне совсем другое лето. Приходят дедушки друзья отпраздновать победу. Все меньше их, но верю я, они опять приедут.